Жили-были старик со старухой, и были у них две дочки, Настенька Старикова, Марфушка Старухина. У нашей дуры ни лица, ни фигуры. Мамань, у Насти коса лучше. Так твоя ж дороже, твоя ж на ярмарке куплена. Режь ей косу под самый корень. Так за что ж я таскать-то буду, если у нее косы не будет? Ладно, ну-ка приложь. Сейчас. Ох, принцесса, как есть принцесса. Правда? А? Ну-ка. Призамилася. Черпи. Умприела! Молчи! Нет, не принцесса! А кто же? Королевна! Везет старик дочку родную в чащу лесную, не по собственному хотенью, а по мачехину веленью. Хочу! Тепло ли тебе, девица? Тепло ли тебе, красная? Ты что, старый? Очумел, что ли? Не видишь, руки, ноги замерзли. Что за чудо-юдо? Тепло ли тебе, девица? Тепло ли тебе, красная? Подавай быстрее жениха! А приданного, а побольше! Кто-то же! Едут! Как гласит народная мудрость, одна хорошая книга лучше всякого сокровища. А вы, люди добрые, думайте, гадайте, что здесь правда, что неправда, а что и намеком.